Когда-нибудь пред солнечным закатом зайдите в лес глушь, послушать птичий звон. Он поразит вас звуков перекатом и заглушит в деревьях старый стон. А голову подняв, ветви увидишь кружева на фоне розового неба с облаками, где так искусно уступила синева свои просторы дымки под лучами. Заходит солнце, надвигает тьма свое владение, и вот уже лес стал мрачен и почти что сер, и птичьего уже не слышно пения. В одно мгновение лес весь опустел. Тот миг безмолвия сильно поражает, так жутко слушать леса тишину. Вокруг кусты, деревья замирают, они отходят, как и мы, ко сну. Я разжигаю памяти костер, запечатлеть пытаюсь наше нечто. У моего таланта нет сестер, я говорить готова бесконечно. Как мир стару, что я твое ребро, как ночь зорницей разрывает утро, как строчка разрывает мне нутро, которую рождаю у компьютера. Не думать, почему или зачем, не вырвать это с корнем или с кровью. Любовь моя не лечится ничем, ни временем, ни новою любовью. Каштана ветка машет мне в окно с застрявшим на конце кусочком ткани. На белый флаг похожее сукно беду мою разводит, как руками. Балкон укрыт листвою, что броней, грудною я вынянчиваю слово, и все живое кажется родней, и каждый день я начинаюсь снова. Может, просто весна повлияла, может, звезды велели судьбе. Только мира тебе стало мало, только снова бежишь ты ко мне. Поцелуй ненароком срываешь, та же нежность, но что-то не то. Бьются мысли о небо камнями. Ты пойми, я душой далеко. Снова вместе, как будто бы рядом. Только знаешь, между нами года. Может, глупо, а может, так надо. Не сойдемся уже никогда. Этот вечер мне сердце затронет, губ теплом отвечаю тебе. Подошли к повороту крутому и не знаем, что делать теперь.